Начнем с того, что по состоянию до 10 ноября зафиксировано всего 3966 заявлений, сообщений о криминальных правонарушениях, связанных с выборах. На их основании открыто 415 криминальных проваджень, из них 301, 301 криминальное проваджение, период проведения агитационной кампании и 114 за период голосования и установления результатов выборов. Значит, в частности, больше всего криминальных таких проступков было зафиксировано в Киеве 45%, Черниговской, Харьковской, Одесской, Киевской, Запорожской, Житомирской, Донецкой областях. В частности, в Черниговской 25%, Харьковской 25%, Одесской 24%, Киевской 23%, Запорожской 21%, Житомирской 12%, Донецкой 12%. Следует констатировать тот факт, что, несмотря на усиление ответственности за нарушение избирательного законодательства, все равно у нас есть кандидаты, члены комиссии, которые продолжили свою преступную деятельность, несмотря ни на что, желая содействовать тому, чтобы те или иные мажоритарные кандидаты могли получить большинство в Верховной Раде и получить голосование за свои кандидатуры. В частности, на сегодняшний момент открыто два производства по прямой подделке результатов голосования. Это самое, можно сказать, брутальное нарушение на выборах, когда члены комиссии или отдельные лица, злоумышленники, вместо того, чтобы зафиксировать в протоколах избирательных комиссий реальное волеизъявление граждан, переделывают полностью результаты голосования и создают сфальсифицированные документы. Нами зафиксированы э, такие действия по 21 избирательному участку в двух одномандатных избирательных округах. Это округ номер 50, где избирались основные такие кандидаты Геллер с самовысуванием, Бойсаров с самовызыванием и Острубенко, блок Петра Порошенко. Та, э, в 50 округе э, это было 50 округ. И э, в 30 избирательном округе Днепропетровской области, где избирались Дубинин, Захарольский и Гузенко. Значит, всего 21 комиссия, из них 5 подделаны протоколы в 30 избирательном округе и 16 протоколов в 50-м избирательном округе. По этим обоим случаям начато криминальное проваджение по части 4 статьи 158 главного кодекса. Это препятствование избирательному, осуществлению избирательных прав граждан путем подделки документов, по результатам которых лица, которые совершили это преступление, могут получить от 7 до 10 лет лишения свободы. А круг лиц сейчас причастный к этому моменту устанавливается, но сам факт брутального нарушения выбора показывает, что мажоритарные выборы в Украине ⁇ это зло, которое двигает кандидатов, их доверенных лиц, связанных с ними, членами комиссий и других лиц, к тому, чтобы подделывать документы. Но вы знаете, что в интернете показали уже протоколы. Когда есть протокол, в нем стоят одни цифры за кандидата в партии, есть другой протокол с этого же избирательного участка, в нем другие цифры, другие так сказать, совершенно данные. При этом даже невооруженным глазом видны, что подписи членов участковых комиссий не соответствуют друг с другом. За все это будет криминальная ответственность. Министр поставил задачу подходить к этому вопросу максимально щепетильно, полно расследовать каждое криминальное проваджение, связанное с выборами, и мы будем публично информировать общественность со всеми фактами наказания: то ли кандидатов, то ли, то ли членов комиссии, то ли их доверенных лиц которые нарушали закон на выборах. Еще раз повторяю, если бы не было мажитарных выборов, то выборы, скорее всего, были бы итоги подведены в течение нескольких дней, и мы бы уже имели полные результаты. Министерство внутренних дел официально проинформировало избирательную комиссию центральную о том, что в 21 протоколе видно есть нарушения, связанные с их подделкой. Избирательная комиссия приняла это к сведению, однако эти 21 избирательная комиссия не повлияет в целом на общий исход выборов, поскольку общее количество избирателей, которые голосовали на этих округах, не превышает 3000 человек. Тем не менее, уголовный закон наказывает даже за подделку одного голоса, и даже если протокол подделан с целью там, изменить на один голос, это уже уголовное правонарушение, не говоря о том, когда эти изменения касались сотен голосов. Также я повторяю, что все дальнейшие расследования дел, связанных с выбором, будут публично извещаться общественное мнение через средства массовой информации, как через брифинги, так и на сайте МВД.